Спасибо. Родину в 90 году. Точнее, в 91 когда был совет на Белорусской Крыше. Мне пришлось жить в абсолютно в чужой стране. Служить в армии в этой стране. Но я давал присягу народу, защищать народ. Я, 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 знаю, что среди вас есть такие, среди вас все, кого лишили Родины. Неужели вы хотите, чтобы у вас лишили того остатка, который у вас остался? народ, давайте вместе восстановим нашу большую, единую, великую державу и не позволим никакой Америке, никакой Европе, а уж тем более трудным ужасным править нашим честным трудовым народом. Спасибо.